Алины Витухновской «Телеги скрип». Телеги скрип, так звучат останки непрожитой жизни. Я выучил приступ смерти, чтоб встретить молитвы муки. Я бритвой ум разрезал, и творил из звуков все, что я знал, и все, чего я страшился. По небу месяц месяцем кровавым растекся хищно. Я жил старея, души потроша крошку. Я нехорошим взглядом смотрел сквозь нищих, и тысячу бледей любил я не понарошку. Телеги скрип, окончанием жизни пресной, я врос языком в реальность, вязкий порядок спутов. Бритвой влекомый хрящ на шее Кощея треснул. Лунный мир присмирел, созрев мерцанием смутным. Телеги скрип, так звучат останки непрожитой жизни. Дрожит сквозь танго вопль трубы, немыслимо ошибиться. Я бритвой ум разрезал и творил из звуков вечную жизнь сюрреалистического самоубийства. И творил из звуков вечную жизнь сюрреалистического самоубийства. Вечную жизнь, вечную жизнь.